Я ж камин установил, а вам не показал. Так вот, стоят у меня здесь две заслонки. Одна на подачу воздуха к камину, к топке. Вторую сделал на подачу воздуха в дом. Это дроссель управления. Ну, установить вот так вот. Где-нибудь здесь. Но сверла такого у меня нету. Но есть дикая, безумная идея. Безумная идея работает. Вторая пойдет чуть выше, вот сюда. Задача выполнена. Это на приток воздуха в дом, а это на приток воздуха к топке. Дальше больше. Подписывайтесь.